Короче, я же купил новую машину, но у нее там скрылись маленькие проблемы под днищу, надо обварить. Нашел ребят на Авито, обратился к ним, говорит, пригоняй машину. Я приехал, вышел чел с гаражного кооператива, что-то поболтали туда-сюда, что почем купил. Такой, ага, отлично, давай ключи, я ее погнал. И я стою такой, как будто бы меня гупнули, блин. Ключи забрали, машину угнали, шлагбаум закрыли. Что там происходит? Сейчас она по запчастям уже, наверное, на авторынок поехала. Но я верю в людей.